В общем, сейчас, получается, вот, достал. Все то, что я наточил. Попробуем дальше. Фигли. Так, зал. Еще минуточку подожду. Ща. В общем, погнали. 7 бронз. Так. Такие дела. Так, слом. Так. Блеск. Ловки. Погнали. Ай, я еще и на конехе. Отлично. Так. Ну давай. Бля, кристалл нужен ща. В общем, вот кристалл. Давай. Так, так, так. Ходи. Сгорело. На мулек пошли. С адского клинка. Давай шаманим, ебай. Шаманим, шаманим. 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 Бум. Сгорел. Так. Ворона. Шаманим, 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 шаманим. Пум-пум-пум. Ну, делаем на то, что у нас в приоритете Альку затыкать на 6. Так. В общем. Пум-пум-пум. Так. Ну, давай купи хотя бы. Хотя бы купи. Хер с ним. С прибылью. Надо было шопкой, наверное, все-таки тыкать. Тупанул. Ну, честно, войдет, не войдет. Пум-пум-пум-пум. Так. Пум. Вошла. Ну, накупил. Блять, не знаю. Не, на 7 я, наверное, все-таки воздержусь. Потому что мне, скорее всего, если она не войдет, захочется протыкиваться дальше и дальше. Сейчас я посмотрю на оки цены и скажу плюс-минус. Вот. Сейчас смотрим. Вот. Штали барда 40 лимонов. Ну, получается, еще где-то на 2 лимонов плюс. Там, получается, было 11, 11, 22. Плюс 7, 29. Плюс 6. И еще 2, короче. Ну, в общем, 3 лимонов плюс. Вот, как бы. Ну, блядь, спасибо, что так, ебать. Могло быть и хуже, как бы. Ладно, всем пока.